Друзья, всем привет! Приветствую на своем канале. Сегодня буду разбирать данную консоль фирмы Sigma Max, моделька ее 098-8080. Один человек написал мне в личку, попросил показать, что там внутри находится. Ну, я думаю, там особого ничего внутри не будет находиться. Но буду разбирать, так как она мне не нужна. А нужен в будущем будет мне сам корпус. Корпус отличный. В него можно монтировать, то есть паяльную станцию, термофен, паяльник, там лабораторник и еще что-нибудь. Корпус оставлю в себе. Все остальное пойдет как бы на запчасти. Что, приступим. Кстати, по поводу моего шуруповерта, помните, который я переделывал от сети. Так все и осталось. Работает уже он более полгода. Работаю я им. Все работает довольно хорошо. Никаких претензий к нему нету. Как писали другие, там навернется, там только дай нагрузку. Ничего этого не происходит. В общем, все он отлично работает. Ну что, приступаю к разборочке. Ребята, консоль, в общем, раскрутил я. Вот ее внутренности. Для вас откручивание прошло в ускоренном режиме, так как куча болтов, если крутить отверткой, можно замахаться. Ну и теперь разбираем сами платы. Откидываем шлейфа. Так, ага, еще корпусу прикрученные здесь какие-то транзисторы или что это? Так, ага, это стабилизаторы 7805. Так, ладно. Сперва отключим все шлейфа. К которым можно подобраться. В общем, подключал я ее. Подает она признаки жизни, только светится светодиод один. И все. Больше никаких признаков жизни у нее нету. Так, ладно, это не откручивается. Она мне не нужна. Единственное, что я оставлю из нее, это корпус. Сейчас, в общем, меняю насадочку и откручиваю все вот эти вот гаечки. Так, платы открученные. Такие платы с такими разъемчиками идут. На данной плате куча микросхемок находится. А также разъемы с позолотой. Я, конечно, не сильно так увлекаюсь, но все же ненужные как бы радиодетали отлажу. Может, когда-то будет время. Вдруг когда-то захотится заняться афинажем, то есть переработкой в драгметалл из радиодеталей, в общем. Ну, в общем, слаживаю все по чуть так. Так, далее, что у нас? Ну, точно такая же плата. Шлейф сразу отсоединяем. Вот как бы не надо уже будет. Куча микросхем, но на запчасти так как бы тут ничего такого не возьмешь. Разве что только вот эти электролитические кондеры, но у меня как бы и хватает. Заморачиваться, думаю, с ними не стоит. Ладно, платы в эту сторону. Шлейфа также отключаем здесь. Так, что у нас тут тоже все откручено. Ага, нужна отверточка. Сейчас отверточку возьму. Так, продолжаем.
Откручиваем платки. Все винтики собираю в коробочку, как бы пригодятся куда-нибудь для самоделок, еще для чего-нибудь, что-то прикрутить. Часто ремонтируешь кому-нибудь там тюнер или DVD-шку или еще что-нибудь. Куда-то один винтик укатится и ищешь его потом. А так раз под рукой всегда есть запасной. Так, эта плата включена. Так, сейчас надо открутить стабилизаторы. Гаечку прикручиваю назад, она здесь пригодится. Куда ты залезла? Так. Корпус, как я говорил, уже пойдет мне для самоделки. То есть планирую со временем монтировать сюда термофен, паяльник, блок питания лабораторный. И тут еще можно сунуть 2 усилителя, осциллограф и еще что-нибудь. Шутка, конечно. Но корпус отличный, в общем. Внутренности как бы не сильно богаты. Именно для радиолюбителя, чтобы были запчасти. Так, извиняюсь, меня отвлекли чуть. Продолжаю разборочку. Тут лента какой упрямый попался. Ага, все откручивается. Так. Это есть. Так, что у нас на плате? Здесь 2 стабилизатора и лэмки, в общем, на 0,5 вольт. На 5 вольт идут. Пару кондеров, которые пригодятся на 2200 микрофарад 25 вольт. И, в общем, все. Микросхемки как бы не нужны будут. Сопротивление такое пригодится куда-нибудь. А остальное как бы пойдет на драгметаллы. Так, сейчас снимем основную платку. Ой, эта отвертка я неудобно подлазить. Сейчас возьму другую. Так. Хорошо прокручено. Так, вроде бы все. Винтики посрывал. Откручиваем саму плату панели самой, где есть кнопки управления. Глянем, что сейчас там. Конечно, да, я ожидал большего. Думал, поболее будет запчастей. Коробка такая огромная. Тут как бы практически ничего нету. Одни микрухи да разъемы, можно так сказать. Так. Ну вот она платка сама. О, отлично. Индикаторы высовываются даже. Это вообще супер. То есть куда-то пойдут для самоделки. Так же как и панельки самыми. Также спикер. Пару кнопочек. В общем, все разобрано. Корпус я уже сказал дважды или трижды, что оставлю для самоделки его. Кнопочку я не буду высовывать, хай она тут будет. Такой будет корпус. Я думаю, будет просто супер где-то его поставить на стол. Будет 3 в одном или 4 в одном, что-нибудь там придумаем, в общем.
Так, человеку, который просил разобрать данную консольку, показываю наличие плат. То есть маловато. Вот так вот все выглядит. Такие, в общем, платки здесь. Ну и плюс эти индикаторы. В общем, как-то так, ребята. Всем пока. Подписывайтесь на канал. Ну и до скорой встречи.